Как не чихает плоттер при негерметичности системы печати. Обращаем внимание на звук. Такой звук свидетельствует о негерметичности системы печати. Соответственно, существуют какие-то проблемы в плоттере или печатающей головке. И для сравнения, как чихает плоттер, когда система печати герметична, с плоттером все хорошо. То есть как чихает плоттер при воздушных прочистках. Нагнетание воздуха и в конце характерный чих, то есть сбрасывание излишков воздуха приводит к чиху. И такой звук говорит о герметичности системы.